Всем привет! С вами Миша Камикадзе. Я хочу исполнить песню, которая посвящается одной девочке. Она находится в этом зале. В этом мире. Он исполняет. Ты видишь? Миша? Миша Камикадзе. Миша, поближе. Он наоборот ушел. Вот эта девочка исполняет. Детка, когда увидел тебя, забыл, как дышать. Где-то внизу живота пульсировала душа. Я смотрел в эти глаза и понимал, что тону. Где огромной толпы видел тебя одну. Мы не играем в игру, это реальные чувства. С тобой хорошо, без тебя грустно. Пусть я душа из деталей все очень. Но я люблю тебя очень, очень. Скажи мне или нет, скажи мне, Катерина, да или нет, если... Скажи мне, да или нет, скажи, Карина, да или нет.